Малыш споткнулся и ревет. Навстречу бегу к нему. «Мама подует, и все пройдет», — нежно ему шепчу. «Малыш, если б можно просить у небес могучих и светлых сил, я бы из всех волшебных чудес вот бы о чем попросила. Хочу научиться я так подуть, чтоб все болезни и скорбь ушли, расчистив тебе твой путь, ушли бы слезы и боль. Чтоб не боялся ты быть собой, чтоб был уверен и смел, чтоб шел за своей заветной мечтой, исполнить смог все, что хотел. Хочу так подуть, чтобы залечить все раны, что ждут тебя, чтоб не боялся ты сильно любить и верить, что все не зря. Конечно, я знаю, что жизнь твоя, и жить тебе самому, даже соломки вряд ли я, где следует подстелю. Но знаю я, что все мамы земли бегут к малышам со всех ног и дуют, порой с последних сил, и верят, что все пройдет. И даже если вы уж не дети, но вдруг заболела рана, прислушайтесь. Это вовсе не ветер, это подуло. Мама. Властны над нами года, и время быстро идет, но пусть неизменно лечат слова. Мама подует, и все пройдет.